съемка идет. Всем здорово, с вами канал В Активном Браке. И, короче, мы сегодня приехали на подводные съемки. Сегодня, короче, снег растаял, и мы погнали. Да! Короче, сегодня погодка ну такая нормальная, можно так сказать, тепло, но такие волны, короче, я себе все ноги намочил. И сегодня были много-много карасиков. Вроде бы даже крупные были. Посмотрим, что на видео получилось. Короче, всем спасибо за просмотр. Ставьте палец вверх, даже вниз. И подписывайтесь на наш канал.